Здравствуйте, вы смотрите новости Северного города. В студии Анна Томилина. Вот главные темы этого выпуска. На Талмахской вспыхнул большой гараж, а на Ленинском произошла серьезная авария. Детали происшествий в наших материалах. Сиамских близнецов разделили. Каким будет новый дом на Кирова 7/10, учитывая, что от соседа он теперь не зависит? С норильскими бизнесменами встретилась уполномоченная по их правам в крае Ольга Загитова. Что обсуждали? Начнем наш выпуск со сводки происшествий. Вечер понедельника выдался в Норильске неспокойным. Сначала в самом центре города произошло серьезное ДТП с пострадавшим. В 5 часов вечера на Комсомольской площади столкнулись Kia Rio и Toyota Vitz. Как сообщили Северному городу в госавтоинспекции, водитель Kia резко сменил направление движения, чем и спровоцировал аварию. Врезавшаяся в него Toyota перевернулась. По словам очевидцев, машину быстро поставили на колеса. Находившейся за рулем девушке оказали необходимую медицинскую помощь, госпитализация ей не потребовалась. А на водителя Kia составили протокол. Затем по соцсетям разлетелись видео с дымящимся гаражом. Как сообщают свидетели, загорелся бокс скорой помощи. На место происшествия оперативно прибыли пожарные. Тушение пожара. Гараж скорой помощи. Огнеборцы отреагировали очень быстро. Норильские спасатели получили сообщение о пожаре примерно в 9:30 вечера. Огонь охватил 60 квадратных метров. На место ЧП выехали 7 единиц техники и 23 пожарных. Спустя 7 часов им удалось потушить возгорание. По предварительным данным, гараж загорелся из-за неосторожного обращения с электроприборами. К счастью, в результате происшествия никто не пострадал. Но уже сегодня утром стали известны подробности нашумевшего дела. Сообщники, выкравшие сейф из Норильского кинотеатра весной этого года, пойдут под суд. Об этом в своем телеграм-канале сообщило Главное управление МВД по Красноярскому краю. По данным следствия, мужчина задумал кражу еще в ноябре прошлого года. Своими планами он поделился со знакомой, работавшей в кинотеатре. Она снабдила сообщника дубликатами ключей от служебных помещений, а в день X оставила дверь запасного выхода открытой. Находясь дома, женщина через приложение видеонаблюдения координировала действия своего подельника. Общая сумма причиненного ущерба составила около 4 миллионов рублей. В арендованной злоумышленником квартире полицейские обнаружили приспособления для взлома сейфов и денежные средства. Кроме того, злоумышленник указал, где оставил сейф и использованный для кражи маскировочный костюм. Мужчина успел потратить из украденной суммы около 800 тысяч рублей. Оставшиеся деньги сотрудники полиции вернули коммерсанту. Сейчас обвиняемый находится под стражей, а его сообщница под подпиской о невыезде. Им грозит до 10 лет тюремного заключения. Теперь к новостям от норильчан. В нашу традиционную рубрику «Глаз народа» видео прислали жители Каиркана, которые пристально следили за асфальтировкой дороги на улице Победы и остались недовольны. Такие дороги стали после асфальтирования. Все пересекают сплошную. А делают это водители, чтобы объехать ямы. Таким качеством асфальтировки жители Каиркана возмущены и надеются, что власти обратят внимание на проблему. Но не только жалобы присылают из этого района. Порой жители искренне удивляются просто качественно выполненной работе в собственном дворе. Как приятно, когда работают красиво, ровненько. Красота, да и только. Меняется и облик улицы Кирова. Вскоре дом 7/10 из недостроя превратится в современное жилье. Подрядчик активно ведет работы на этом объекте. Какие, сейчас покажем в новом выпуске нашего проекта «Эпоха роста». Все лишнее на Кирова 7/10 подрядчик демонтировал. Работает на площадке красноярская компания «СК Град». Она же, к примеру, строит дом на Павлова 23. Но если там его возводят с нуля, то здесь на уже существующем ростверке. Специалисты обследовали сваи, и сейчас некоторые из них восстанавливают. На старом основании зальют и новую бетонную плиту. По плану в доме будет 6 этажей и 3 подъезда. Квартиры в доме будут 1-, 2- и 3-комнатные. Какие-то особенности есть у дома на Кирова? Может быть, какие-то нюансы проекта?
Ну, то, что там конструкции будут, металлический каркас и облегченные стеновые панели навесные, что позволяет нам снизить нагрузку на фундаменты. Ну и свой дизайн, несколько отличающийся от серийных домов, которые строились у нас в 80-е, 90-е годы. Такое решение было принято для ускорения строительства, уменьшения его общей стоимости, ну и облегчения, соответственно, нагрузок. Кроме того, раньше дом на Кирова соединялся с соседом. Сейчас сиамских близнецов разделили. По новому проекту это будет 2 разных здания. Окончание строительства нового жилья намечено на 2024 год. И еще о переменах в городе. На автовокзале для заказных автобусов появилась отдельная остановка. Ранее специальное место попросту не предусматривалось. Теперь должно стать удобнее. Вот что говорят специалисты городской администрации. В целях повышения уровня транспортного обслуживания населения муниципального образования город Норильск, обеспечения безопасности дорожного движения, а также организации движения автомобильного транспорта на территории административно-делового центра было принято решение об изменении места посадки и высадки пассажиров, осуществляющих поездки по заказным маршрутам. С 1 сентября 2023 года посадка и высадка пассажиров, осуществляющих движение по заказным маршрутам, будет производиться на перроне номер 6, оборудованным специальным информационным указателем «Заказные перевозки». Ранее такой остановки у нас на автовокзале не было, сообщает Егор Стекляников. Ее создание, по мнению специалистов, оптимизирует поток пассажиров, чтобы люди не толпились в одном месте. Кроме того, в Норильске стараются поддерживать достойный вид воинских захоронений. Помогает в этом поддержка федеральной целевой программы увековечения памяти погибших при защите Отечества. На нашей земле 2 захоронения, на которые распространяется ее работа. И одно из них нуждалось в целом комплексе работ. У нас в этом году было обустроено воинское захоронение рядового, погибшего при исполнении своего воинского долга, при защите Отечества, Артемьева Константина Евгеньевича. Погиб он в Чечне. Приводили в порядок могилу за счет средств федерального, краевого и местного бюджетов. На весь комплекс работ потратили 100 тысяч рублей. Здесь заменили старую ограду, постамент и плиты памятника. Отсыпали все вокруг щебнем. Специалисты также отметили, что федеральная целевая программа существует давно, и ежегодно сотрудники городской администрации отслеживают состояние воинских захоронений и при необходимости подают заявки на участие в ней. Информационную картину дня дополнит подборка коротких новостей в дайджесте Северного города. Смотрим. С 1 сентября в крае появится 66 новых центров образования «Точка роста». Их откроют на базе школ в поселках и малых городах. Оснастят цифровыми лабораториями и учебными роботами. Заполярный государственный университет в октябре запустит курсы подготовки к ЕГЭ. Занятия будут проходить по выходным на Пушкина 6А. Российские ученые придумали новый вид топлива из бурого угля и сосновых шишек. Разработка поможет снизить вредные выбросы в атмосферу и сэкономить ресурсы. Теплая погода будет радовать норильчан еще неделю. По данным сайта Гисметео, столбик термометра опустится ниже нуля лишь в середине сентября. Более половины россиян стали тратить меньше денег на развлечения, путешествия и крупные покупки. Реже всего опрошенные экономят на образовании, транспорте и продуктах питания. И не переключайтесь, впереди 2-я часть выпуска. В ней покажем. С норильскими бизнесменами встретилась уполномоченная по их правам в крае Ольга Загитова. Что обсуждали? Вы вновь смотрите новости Северного города. Продолжаем выпуск новостями бизнеса. С норильскими предпринимателями встретилась Ольга Загитова. Ей по должности положено защищать их права и лоббировать интересы в инстанциях краевого и федерального уровней, вплоть до Госдумы. Краевой уполномоченный узнала у представителей местного бизнеса, что мешает им развивать свое дело. Проблемы коммерсантов обсуждали вместе с норильскими депутатами и чиновниками. Подробности далее.
Кадровый голод, неэффективность отдельных мер поддержки бизнеса в Арктике, трудности логистики, дороговизна энергоресурсов. Таков уже традиционный перечень проблем, с которыми сталкиваются норильские предприниматели. Теперь его озвучили Ольге Загитовой, уполномоченной по защите прав предпринимателей в Красноярском крае. А насколько у вас увеличение прошло? Получается, с прошлым годом на 42%. Так сильно цены кусают норильские теплицы. Каждый месяц, говорят их представители, за электричество отдают по 400 тысяч рублей. Как вариант выхода из ситуации приводят опыт Чукотки. Там из регионального бюджета компенсируют до 90% от стоимости электричества. Мы уже неоднократно обращались в агентство по развитию малого и среднего предпринимательства с этим предложением, но если они нас услышат, то мы будем очень рады. А пока в Красноярье действует более 100 различных мер поддержки малого и среднего бизнеса. А многих предпринимателей Норильска и других районов края даже и не знают, говорит Ольга Загитова. Познакомиться с ними можно на сайте регионального правительства. Раздел агентства по развитию малого и среднего предпринимательства. Туда входите и большая кнопка «Путеводитель по мерам поддержки». Здесь в этом документе собраны все меры поддержки, которые действуют на территории Красноярского края, все консультационные меры поддержки, все цифровые платформы, все, что нужно предпринимателю для осуществления его деятельности. Такие встречи позволяют напрямую транслировать реальные проблемы норильского бизнеса уже не на уровне города, а выше. И это важно, потому что порой приходится запускать сложный бюрократический механизм и редактировать нормативно-правовые акты, которые тормозят развитие предпринимательства, отмечают норильские депутаты. Региональный уполномоченный по предпринимателю в Норильск прибыл первый раз за всю историю создания этого института. Безусловно, уполномоченные у нас присутствовали. Они на муниципальном уровне по представлению общественной организации городского совета назначаются, но тем не менее подобный визит в Норильске впервые. И вот в части изменения законодательства и нормативных актов для изменения работы такие встречи нужны. В этой должности Ольга Загитова только полгода. Сейчас она знакомится с предпринимателями всех районов Красноярского края, их проблемами и предлагает возможные решения. Мы планируем аккумулировать все предложения и направить в Комитет по развитию малого и среднего предпринимательства Государственной Думы. У нас сейчас есть такой запрос для того, чтобы начать обсуждение эффективности мер поддержки уже на федеральном уровне. Мне кажется, это такой большой шаг. Такой же запрос Ольга Загитова передаст и в Краевое агентство по развитию малого и среднего предпринимательства. Там решат, какие еще можно ввести меры поддержки для северного бизнеса в следующем году. Андрей Гришков, Вячеслав Матвеев и Дмитрий Салтыков. Новости Северного города. К другой теме. Учебный год начнется уже через несколько дней, и в Норильск вернулась последняя смена из черноморского лагеря «Вита». Дети работников компании «Норникель» отдыхали там 41 день. Программу для них подготовили насыщенную, впечатлений осталось много. Подробнее об этом рассказали специалисты заполярного филиала и сопровождающие школьников. Встретили 328 детей, сотрудников компании, которые отдохнули в санатории «Вита» 41 день на Черноморском побережье с 14 июля по 25 августа. Дети у нас летели по маршруту Норильск-Минводы-Норильск и далее железнодорожным транспортом Минводы-Анапа и обратно. В санатории «Вита» делегация «Норильский никель» отдыхает уже 13-й год. Это раз. Сложились свои традиции. В санатории очень большая воспитательная программа, которая подразумевает такое необъятное количество коллективно-творческих дел и кружковой работы, что детям просто некогда позвонить родителям. Кроме всего прочего, конечно, это большой цикл оздоровительных мероприятий. Курортно-санаторное лечение, а главное – это воздух, вода, море и солнце. Теперь перенесемся в прошлое. Норильск глазами иностранцев. Тема всегда интересная. Особенно если эти иностранцы были в числе первых журналистов, кого пустили еще вчера в закрытый город.
Знаете ли вы, что в 60-м году в Норильск приезжали корреспонденты Станислав Оборский из газеты «Руде Право» и Зdeněk Nogač с чехословацкого телевидения. Они работали над книгой о Сибири и не могли обойтись без города в тундре. Чехи были в числе первых иностранцев, посетивших Норильск, ведь прошло всего несколько лет, как он стал свободным. Гостям показали достопримечательности тех лет – карьер Медвежий ручей, ТЭЦ-1, Медный завод и бассейн-новостройку, который гости назвали «Норильское море». «Мы шли с редактором «Заполярной правды» по главной улице», писали чехи. «Наш торговый центр», лаконично сказал он. Улица была заполнена народом, огни реклам бросали на снег разноцветные тени, и в ресторане «Таймыр» играл оркестр. Да, все говорило о том, что мы находимся в центре города. Но не хватало важнейшей приметы торговых центров – витрин. Вместо них обыкновенные окна. Большие стекла лопаются в морозы, и это напоминало о том, по какому городу мы идем. Кстати, через 5 лет витрины на Ленинском проспекте все-таки появились. А в спортхолле «Айка» чествовали лучших сотрудников горнорудных предприятий. Медали, почетные грамоты и благодарности получили 84 горняка. Поздравили шахтеров с прошедшим профессиональным праздником первые лица города и компании. Чтобы каждый завидовал. Не шире раскид, небо ноги закидывал. Это шоу для нас, и оно продолжается. Позитив при вас на пути не валяется. Никто танцует, каждый теряет колбасы. Вперед, правят парад, если ноги свело. Двигай руками, вся планета летит. Мы зажигаем. В спортхолле «Айка» для горняков в честь Дня шахтера устроили концерт. На сцене выступили солисты и хореографы Дворца культуры с яркими номерами. С профессиональным праздником представители горнорудного передела поздравили первые лица города и компании. Спасибо вам огромное за ваш труд, за ваш профессионализм. Желаю вам только крепко крови над головой, счастья, здоровья и, конечно же, профессионального роста. С большим уважением, с праздником, горняки Норильска. Те производственные показатели, которые демонстрирует сейчас Норильский никель, они как раз влияют на развитие и благоустройство нашего города, на строительство новых социальных живых объектов, которые мы сейчас можем наблюдать в нашем городе. Я считаю, что это напрямую и всецело ваша заслуга. О профессионализме и трудовом подвиге, доблести трудовой наших горняков далеко известно за пределами города Норильска. И помните, горожане гордятся вами, тем трудом, который вы проявляете ежедневно. И труд этот нелегок, но горняки привыкли справляться с любыми вызовами. Каждый день, признаются работники, они ощущают себя суперменами. Более 20 лет работаю на руднике Таймырском. Был проходчиком, стал взрывником в 2006 году. Сейчас работаю на машине «Зарядный чармик», массовые взрывы. Работаю до сих пор. Я прошла путь именно в профессии, я 15 лет, но начинала я с горнорабочего, практически после школы. Потом я работала машинистом конвейера и постепенно отучилась на машиниста подъема. Работаю машинистом подъема. И долгие годы такой работы горняков отметили на разных уровнях. Им вручили государственные и министерские награды, благодарственные письма и почетные грамоты от Заксобрания и губернатора края, компании, властей Норильска и Таймыра. Алла Ходорева, Арсений Орлюков, Виктор Дубовик. Новости Северного города. На этом все, а наши журналисты продолжают следить за развитием событий. Подписывайтесь на страницы Северного города в интернете, чтобы всегда быть в курсе последних новостей. И не переключайтесь, эфир продолжит программа «Сопромат». А я с вами прощаюсь, до встречи в эфире и всемирной паутине.